Зі я студента на, на передостанньому службі, коли ми говорили в п'ятницю, я їм побажав, щоб вони ніколи не зраджували свої мрії. А вам хочу сьогодні і молодим, і нам з вами, хочу сказати, літнім досить так, трошки старше, ніж молодим, Хочу запропонувати і спитати у вас, чи мріяли б ви мати у себе таку газету? Яку ти відкриваєш, а в ній постійно пишеться лише правда. Справжня правда. Все як є. Вивіряйте собі. Сьогодні уявити це дуже важко. Тому що ми відкриваємо з вами смартфони, відкриваємо там, не знаю, планшети, комп'ютери і навіть друковану якусь версію, якихось газет. І ми зможемо з вами прийти, я от на Укрпошту, коли заходжу, і бачу, що вони, знаєте, як ще з минулого трошки залишилось, чимало видань. Я думаю, так, поки в черзі стою, думаю, якщо візьму приблизно орієнтовно з різних куточків 5 газет, то я знайду там діаметрально протилежну інформацію. Тобто я прочитаю, однаку газета писати, що ось все так можна прийти события, конкретно там вокально, народа і в цілому в в якоїсь галузі, скажімо так. Нау, науковые. А вдруг будет написано, не-не, все совсем по-другому. Абсолютно. Так устроены алгоритмы наших смартфонов, то, о чем, наверное, сейчас более всего мы болеем. И то, о чем вы сами говорили, не раз мне, и то, что я чувствую по себе, и то, что я очень хорошо, вижу по своей диффаре. Студенчеству. О том, что мы с вами подбираем и выбираем, конечно, нас интересуют церковные новости, это безусловно. Мы переживаем за свою украинскую православную церковь. Нас, конечно же, волнует то, что происходит в нашей родной, дорогой Украине. Нас, конечно же, скажем, локальнее, более сокращенно, нас волнует, что происходит у нас в нашей Полтавской области. И вот мы выбираем с вами какого-то из дикторов, да, кого-то из векторов. И в следующий раз, через час, уже с определенной закономерностью, уже у нас с вами в телефоне или в нашем в планшете появится информация очень похожая на это. І ми з вами к тему привержеться вторая, втора, третя, третє, ще десяток. Ми пересматриваємо, потім приходимо і говоримо, я сам, сама відео, сам виділа, що вказується вот такий взгляд общества і світового суспільства, і українського суспільства. Саме такий. Хоча якщо ми робимо і дивимося якийсь негатив, то, звичайно, підтягують саме такий негатив. І саме на цю тему. Дивимось позитив або якусь історичну точку зору, на якісь обставини. Теж це підтягується. Тобто, і коли ми відкриваємо, і ясно повертаюся, до дуже важливий складовий. І вона сьогодні невід'ємна від того, кого ми сьогодні з вами святкуємо. Хоча це лише історичний контекст. Уявіть собі, тобто постійно ми з вами не можемо довіряти цьому смартфону. А він формує не тільки нашу думку, він формує ще наше здоров'я з вами. Тому що ми з вами постійно переживаємо, ми постійно в стресі. Тим більше в період такої. Страшный за последние сто лет войны, которая идет у нас с вами, ну, почти за сто лет на нашей территории. А представьте себе то, что я о чем я говорил, то газета, в который постоянно пишется правда. Я вам вчера уже советовал, возьмите себе какую-то из книг пророков, хотя Исаю или Иремию. Еремия очень, очень близок к тем обстоятельствам, которые сегодня мы с вами испытываем. Очень близок. И я, когда слушаю его или читаю его книгу, у меня всегда ощущение, что я читаю реально. Вот те новости, которые никогда не изменятся. Вообще никогда не изменятся. Я их читаю сегодня в 2025 году. Я их читал в 2022 году. Тогда же я вам очень советовал прочитать в первую очередь эту книгу. Три года назад. Я читал бы ее 20 лет, а если бы жил, то и 200 лет назад. И она была бы опять же очень актуальна. Потому что <связь> зачастую те, кто пользуется этим, пытаются современные средства информации, не все, конечно же, и по своему выборочно старайтесь сформировать то, которое выгодно не просто им, а то, которое продиктовано какими-либо заказами, скажем так. Но Господь тогда еще через пророков сказал: вы хотите увидеть и прочитать настоящие газеты, настоящие информационные агентства, которые будут вам говорить всю правду. Читайте, пожалуйста, пророк. Чью память мы сегодня празднуем? И он называет Господь через постоянно через Ильмию, вот в этой книге, большой, достаточно обширной, а это был, я вам вчера уже говорил, да, что это был священник, но то священник идеалист, юный почти что. Такой идеалист, потому что он был в, в таком маленьком священническом селе, в городке, где все были друг другу старались относиться благочестиво. Все советовали, если что-то почитать, почитать священное писание или какие-то благочестивые труды. И вот он пришел в город-мегаполис того времени, да, Иерусалим, который несколько извратился своей социальной жизни, там, гедонистической жизни. И вот он увидел о том, что жизнь, которая описана в Писании, жизнь, которая реальна, и он да, попытался возвращать людей. И реакция была вполне естественна. Я вам вчера же рассказывал, когда ему говорят, э, по сути, а он это описывает в книге. Говорит, ты по продолжай, пожалуйста, говорить правду. Продолжай, конечно. Но мы говорим, что мы тебя убьем. Мы тебя убьем. А он потом через несколько, там, через голову буквально подарил, Господи, спасибо тебе. Меня позвали на обед. Дали посуду. Посуда была деревянная, но мне предупредили, что в эту посуду капнули немножечко яда, чтобы проник в эти окна этой деревянной посудки, и я отравился и умер. Не хотят люди слушают, да? Спасибо Боже, что через доброго человека меня предупредил, я от этого ушел. И это реальность. Значит, мне кажется, что это такие воздушные книги, которые говорится, вот что-то такое, вот, вот моя жизнь, а это совсем в другом измерении. Зов Всевышему вымер. Вот там Божье, справжние, а вы нам не досяжны, А вы нет. Это справжнее звичайное життя. И вот как раз Еремия говорит, что описывает такие, ну, поднимает вот эти вот пласты, к которым я бы очень советовал обратиться, потому что он говорит, это никогда не имеет. Он говорит, Бог через него говорит, скажи им, что воровать всегда будет ужасно. И если ты своровал у кого-то, а тем более, если он говорит, если это был близкий человек, а тем более, если человек тебе доверял, а тем более, если это был человек, который нуждался, помните, не раз я вам приводил и слова Василия Великого, если у тебя есть больше, чем тебе нужно для жизни, значит ты кого-то обокрал. Потому что у кого-то нет этого, а ты себе попытался подкопить, но скопить неправильным путем, откладываешь, а вот я буду жить вечно, а вот не понадобится, а вот что-то, и оно истлеет. Это воровство останется воровство. Хоть сто лет, хоть тысяч, хоть две тысячи лет назад, оно останется реально тем, что будет разламывать твою собственную жизнь и жизнь других окружающих тебя, потому что этого будет не хватать. Потому что, по сути, ты даже как будто бы не осознавая, но споровал у этих людей. Актуально это сегодня? Актуально. Актуально ли это было сто лет назад? Актуально. Поднимают вопросы, как у нас часто очень портфели пишут, да? В нашем. И украинцы, это в любом природе народно. И портфели китайском, и грузинском. Я встречал множество сказок. Сказок, которые, по сути, вынесли вот эти вот моральные ценности, которые скопил народ, каждый народ. В течение своей жизни долго. О том, что он ну, постоянно кто-то кому-то понравился. Ой, да ничего страшного, извини. Все. Но ты ведь минимум, что разваливаешь семью. Ты уже начинаешь смотреть на своего супруга или супруги совсем по-другому. И ты против себя решишь и против других лишишь. Тебе кажется, что сейчас такое время, когда время либерализма. Гражданский брак. Живи с кем хочешь, сколько хочешь. І вроді би так можна йому санкцію дати. Ось, ну це ж це ж ну, брак. Ну, ну якийсь там, ну не вийшло, спокійно розійшлися, роз'їхалися, все, все нічого страшного. Ну, друга попитка, третя, четверта, десята, двадцята, якось не вийшло. Якось не вийшло. У мене було на моєму досвіді, коли пройшов чоловік каже, ну можете нас помічати. Я кажу, ну звичайно. І тут доходить до моменту, що він, каже, що у нього там сьомий мені здається брак. Було. Мені здається, що вже сьомий. Я пам'ятаю, що за п'ятий пішов. І він такий спокійний. Слушай, ты ну так не можешь вывод, Мы ж люди, мы на ну, образы потопа Божа. Это ну, у зверей так может, у тварин быть. А что здесь такого? Говорит, я вот, ну, ну, мне новое понравилось, я снова. Ну, а, говорю, а сколько у вас был самый долгий парк? Он говорю, там, 7 лет, самый долгий. А самый короткий, самый долгий пару лет. Притворимся пар, пар. на тварин. И он ему говорит, скажи им, пожалуйста. И вот этот бедный Иеремия говорит, я вчера сам рассказывал, у него это звучит постоянно в тексте. Представляете, ты выходишь и начинаешь говорить, друзья мои, вот не блудите, потому что ужасно, а вы там каждый второй виноват. Я уже не говорю о мысленном каком-то будде или мысленном, э, мысли или, или взорах. Каждый второй виноват. Что этим половине? Конечно, проще побить пророка, настоящего человека, который вышел, начал читать настоящую газету. Вот настоящую, где правда. Вот это как в «Гарри Поттере», она на дети, по-своему, для них это наилучшая ассоциация. Ты открываешь, а там реально актуальные новости. Да? А тут плюс не только актуальные. Реально, вот он весь алгоритм описал, не только а в принципе, пророки, по которым существует человечество. Все тысячелетия живут по этому принципу. И он все называет своими именами. Вот действительно, это единственная настоящая газета. Все остальные газеты, как сказала классик Мануэль Сурите, хвататели пустот, читатели газет. То ты можешь знать, я хочешь дом. И вот мы сегодня с вами я как раз святкуем память пророки. Тому что из них начиналось и есть то, что що підтримує постійно Потому что это це с з якого начинается справжнє покаяння покаяния и э, рештування своєї власної своей собственной души. Перестройка своей собственной души начинается только с, с честного, правдивого взгляда на себя и, понятно, на окружающий мир. И вот если ты по-честному на себя смотришь, вот отсюда все начинается. Помните, я не раз вам приводил не просто примера а золотые слова и какие-то честные оттенки на том, что Никто не может стать сразу святым, не став перед этим просто порядочным человеком. Потому что протянуть другому, другому руку, помочь кому-то. Вот я сегодня ехал, мне было по-своему стыдно. Я в английском занимался в смартфоне в автобусе, а бабушка она спускалась с этой с тачкой. И я уже иду, как лестничный мудрец, после этого думаю, надо было ей помочь. Ну, она так спокойно управлялась, думаю, ну, ну ты едешь священник. Ну нужно было бы это помочь. Честно посмотреть, я не потому, что себя сейчас рассматриваю как, как, как субъект или даже объект для исследования. Потому что таких случаев предостаточно. По-честному смотреть на себя. Вот с этого начинается. Не только с молитвы в моей сегодняшней храме, а с того, насколько ты был с другим человеком аппаратным <клес> в это дело. Насколько ты протянул ему руку. Сказал ли ты ему спасибо, улыбнулся ты ли ему в магазине, не осудил ли ты его на работе с другими какими-то сослуживцами? И вот все початок. Це початок справжнего відбудування святости, христианства, если ты просто є Справжньої порядної людини. Це цього, цього треба починати з звичайної правди. У нас зі студентами, є, якраз Сашко стоїть по ту сторону камери, Саша на четвертому курсі, ви знаєте, навчайтесь, ще у нас Богданчик і Юра. У нас постійно випускників я їм так, такий експеримент. Коли залишається два місяці до випуску, я їм кажу, так, хлопці, беремо Святу Біблію і з вами домовляємося, ми нічого, не клянемося, але як перед Богом, ви і я ось. вас я тоже разум с вами. Мы начинаем такие эксперименты. Намагаемся на протяжении двух месяцев говорить только правду. Вы, разумеется, чувствуете, как часто мы врем мы себе и другим. Вечерком или во обед даже. Вот у вас прошли уроки? Раз, много. Это очень важно. Мы друг другу обещаем. Что если я в конце дня, или, или в ближайшее время, осознаю, ой, я соврал, приукрасил, что-то ну, сказал не совсем то, ты подходишь потом тем, кому ты сказал неправду, брат или сестра, прости. Я сказал в этом неправду, в этом неправду, в этом неправду. Были самые умные, хитрые, не хитрые, мудрые студенты. Они взвешивали сразу все и говорили, Владыка, хоть бейте меня, не приму участие. Не приму, потому что я уже подобное проводил в своей жизни. А те, кто принимал и учит, через месяц же обновить, кто я раньше, ты кто-то скажет, можно я хоть выйти все эксперимент? Это а так все равно. Я знал, я часто я говорю неправду. Я, от, і це, це моє одне духовне чадо, воно мені колись запропонувало, каже, а ви не хотіли провести такий експеримент. Ну, він був студентом. Тому що він раніше спробував це і каже, я знайшов, скільки, як багато, я говорю, маленької правди, ніжної правди. До потім вибудовується страшна неправда. Говорить, я вже поняв, що моя життя, бо щастя, ну, моє соціальне, комунікативне, з собране з ній правди. Запрошую всіх до експерименту. Давайте спробуємо. Попереду великий пісні. Давайте, я не знаю, то Христа поклоны, да? У нас вам еще два тысячи как раз. Давайте спробуем. Вы говорите правду. Спробуем, пройти. Что, что? Что самое? Валечка, я сейчас даже не хочу прогнозировать. Давайте попробуем. Давайте спробуем. Я даже не буду вас потом просыпать. Может, кожа, кто будет подходить до меня на спойте, может оказать владыка эксперимент потерпел крах, но я работаю над этим. Я думаю, ця відвертість повинна на нас з'явитися. Обов'язково. Але я, я пропоную, щоб це не було фантастикою. Це дійсно, воно настільки ставить нас на війні. Рельсці ми розуміємо, що ми не на рельсах стояли, що нас постійно помихає. І тож від лиця святих пророків, я не пророк, але те, що вони сіяли, кожному з вас пропонує. Давайте спробуємо пройти, пройти через це. Чи розуміємо, чи є у нас цей фундамент. Дуже добрий шлях. На цьому тижні протисельстю у нас буде торгія передосвячений дарів з вівторка на середу. Будь ласка, вівторок на 16 годину, в середу на 6 годин ранку, тому що діти вже у нас є навчальний процес, будь ласка, і у нас зараз буде ще щаслива голосування. Можна започити, можна